нахожусь в возле здания, где будут у нас дебаты. Видела, привезли, привели Сергея Воробья. Под таким конвоем человек, наверное, не знаю, человек 8. Вели в наручниках, как якобы особо опасного преступника. И он коршун бежит. Бежит. Сейчас я покажу его. Вы сами увидите, сейчас он будет заходить геноцидник украинского народа это один из тех кто фабрикует дела против громады города Запорожья вот он пошел это я вам показывала швеца э, прокурор и у Сережи сейчас будет заседание увидела, так хотелось его обнять. Но к сожалению, к сожалению, нельзя. И там столько этих был было в черной форме. Меня аж начало все трясти. Просто все трясти. Фабрикуют дела против людей, действительно людей и живых. Почему? Говорю живой, да, вот человек, допустим. Потому что это живой человек это тот, которому не безразлично то, что происходит вокруг вообще. Одни, один беспредел, беспредел и еще раз и беспредел. Не знаю, как у остальных наших ребят в дальнейшем заседании. Ну, запомните раз на всегда. Был бы человек, кстати, найдется. Если вы станете неугодны в системе, она на вас состряпает. Ты состряпает, что вы израдник, любитель детей. Ну, все, что хотят, что вы там обворовали, там 5-10-20, поверьте. Так хотелось действительно подойти, я аж меня аж внутри, так вот, знаете, все перевернулось, когда я Серегу воробья увидела. Но он молодец, он держится, он умничка. Но Вилье еще раз говорю, вот человек 8, представьте, на одного человека, на, одного, на одну людину, 8 коршинов. Я еще раз говорю, я их прощать не собираюсь, пусть их прощают. Те, кому они подчиняются. Да, туфельки рыбки на месте. У меня сегодня такое шкодливое настроение. Если вы смотрели прошлые мои заседания, да, где я читала басню Крылова «Щука». Вот я решила, как они решили щуку наказать, да, и выпустили ее, решили наказать и выпустили ее в море, то есть утопить. Другими словами, на свободу. Вот я сегодня надела эти тапки. Так, что они там фоткают? Хлопцы там меня фоткают. Видно, решили меня замуж отдать. А что вы меня фоткаете? А я с вами заочно в ТикТоке а. а то я уже думаю, вы меня замуж решили отдать. А Ха -ха. Вот так, ребят. Он там большая гвардия, ребят пошла. А где ваш фанат? Я беру только в гарем, хлопцы. В гарем по контракту на год. А ты откуда знаешь? Так, там уже немного такие адосны. А веселятся, ребята. Поэтому... Будем смотреть, что будет происходить. К сожалению, в Запорожье пострадали люди. Я вас прошу, уходите домой, а вы домой не уходите. Да? И страдают дети, люди страдают. Как-то так. Ой, не знаю, что будет воно. І що воно буде взагалі? На два години у мене теж повинні бути дебати ще одні, але вони вирішили мой номер использовать, прислали мені повестку в електронному виде, хоча я вже не раз говорила, що я її не писала. не писала заявление, да, чтобы они использовали э, мой номер, да, и не, писала, не давала им разрешение, чтобы они в электронном виде мне присылали. Своего рода это реклама. За рекламу надо платить, поэтому они мне пусть оплачивают. То есть они используют, да, семья рекламирует, грубо говоря, пусть да, оплачивают. Я сегодня у них буду спрашивать, куда э, идти получать гроши за рекламу. Видно или оставить им свой расчетный счет, да, или номер карты, так как они продолжают мне присылать свои поведомления непонятные. Как-то так. На конвое есть люди, а воевать типа некому. Да. Что ж они не выполняют свою статью закона национальной полиции? Не могу понять. Я знаю одно, ребята, что сдаваться не надо. Дело в том, что, к сожалению, у нас В СИЗО сидять люди, да? это мусульманин Зиед, его зовут. Значит, против него теж стряпал працівник Запорізької обласної прокуратури, Швець. Діла. Угадайте, хто у него був суддя. Слідчий суддя Гашук. Це ну, та же команда, которая в отношении громади Запорожья Запоріжжя теж стряпала ганебні ухвали, незаконні ухвали. И вот таким методом тортуют людей. Посмотрим, что сегодня будет, что они будут рассматривать. Коршуны. Вот что я хотела сказать еще за это здание. Значит, это здание, куда мы приходим, да, это вообще народное здание. Оказывается, тут был раньше интернат. Интернат для деток. То есть отжали у детей интернат для инвалидов. Отжали у детей, получается, здание. И открыли там... злочинную катувальную, назову так. Перебор с помадой без обид. Но мне нравится. Это мое состояние. Я, цвет помады у меня идет под юбку. У меня же юбка черного цвета. Вот поэтому и этот. Захотелось мне так сегодня. И у меня, кстати, на хвостике, да, на рыбке тоже там черные полоски. Поэтому, ребят, насколько вот морально все равно тяжело, да, вот все видят меня сильную, а что думать, я плакать не умею, умею, или расстраиваться не умею, умею. Я же говорю, и психологическое, и физическое мое состояние, к сожалению, на сегодня остается желать лучше. Ну, нужно держаться, руки ну, не опускать в коме, ни в, в, в коем случае, надо идти до конца. просто ее нет, понимаете? Так, у нас время скоро, сколько? сколько? 10.50. Надо туда идти уже, заходить в это здание. Не, ребята, это частные приватные конторы, которые тортуют вот там людей, применяют физическую силу.

а, да, с Покровска сбежали все. Я знаю, что сбежала вся выконавча вот влада. А, мне дело в том, что никто не сказал, что вчера Зеленский приезжал. Я бы хотела с ним очень встретиться. Но, к сожалению, информацию я узнала поздно. Добрый день, вы ко мне? Свидетель Конституции. Здравствуйте. Кто читает Конституцию, тот сепаратист. Ты что, знал? Конечно. не знал? Конечно, же не знал? Конечно, знал. Ко мне пришла группа поддержки в качестве... Ой, Симоню, Существует... извините, пожалуйста. <laughs> э -э тут мы тоже смотрим, собрались. Сережа Воробья нашего привели. Восемь человек, прикинь, его под конвой. Восемь на одного, Это кайлах никому. Пацанов не менять Ну, это беспредел. Да, вот он, Желаю я тут правда <laughs> с руки снимаю. Привет! Так, ну все, группа поддержки собирается. Мы будем... Я же говорю, когда увидела Сережу, я вообще людей, же... Да ну понятно, что они это. И восемь человек на одного, представь, как коршун. Так, сейчас я достану свои журналистские посылки. Какой канал, спрашивают? Первый Прозоры ТВ. Мы же как сейчас, да, поэтому сейчас будем транслировать. А что, у нас же сейчас тревога идет. Тут нормально, апеллячка не прекращает, а районные суды не прекращают. У Сережи, сегодня рассматривают... у Сережи Воробья сегодня рассматривается продолжение приманья Педвартуя. Это уже он с 14 мая сидит. Ну, ты же понимаешь, что... Не за... Схватили, стряпают на людей. Но дело в том, что они же начали детей обучать. Вот это 114, сейчас первый раз по один. Только что они детям не рассказывают, что такое перешкажание с бронным силами Украины, это иншим дисковым формуванием. Ну, конечно, потому Это что... когда угоняются танки, когда крадется э, оружие и так далее и тому подобное. Это когда ты физически перешкажаешь с бронным силам Украины, это иншим дисковым формуванием. Okay. Да, я выйду, потому что... 5 секунд. Жан-Клод, вот Это вы с себя или за кого? Можно я уже здесь выбрал... Хорошо, серьезно, открыли отоблил? Не поверю, пока сам не увижу. А вот эту статью мне как расписали в 2014 году, когда военные действия происходили в Донецке и Луганске. Это именно статья писалась под те города. Но они же ее не расписали полностью. Понимаете? Просто не расписали. Не знаю, не видела. Ты дошел, вы пишете. 10.56. Через 4 минуты должно состояться до свидания. Так, завтра у меня рассматривается отвод по Гашук жвачку жую. Купила, кстати, Орбит. Очень люблю с арбузиком. А я, я в самом гуманном суде в мире. Они в тревогу не работают. А, а кто за Я сюда. Да, да. Хорошо. В Покровску потыкала ТЦК мусора. Но ну, я не сомневалась. Пш. Они всегда первые бегут. Они что, а за я людей когда-то думали? В повтыкала. В Запорожье повтыкала, теперь будут тут люди кошмарить. Алиса, Wrong chest Мы не Не Надеюсь, за меня не забыли там, Что у нас там? Уже 11 часов. Ровно. У меня занятия уже идут. Пары начались. У меня сегодня первый учебный день. А я тут сижу. Хто забыл, напоминаю, на, в этом году поступила на юриста. І от вместо того, щоб сидіти получать знання, я нахожусь тут. Пришла на дебати. Я надеюсь, что Если <связывая> <связывая> меня не забыли. Вы приняли, ну. И еще хотела вам сказать, что <связывая> мною было написано, <связывая> чтобы мне отдали <связывая> диски видеозаседаний. <связывая> Я написала заявление, чтобы не сплачивать <связывая> э, судовый сбор. Але е, слідча суддя Гашук вирішила, щоб я оплачувала. Вона вирішила і все. Про тому, що я зазначала, що на дитину жодну копійки не отримую, да, а тільки в мене соціальна виплата це з інвалідності. Вона вирішила, що, щоб я оплачувала судовий збор за свої пенсії. Представте. <кій> це було весело. Так, если без молока. Нашла. Так, ребят, пока выключаюсь.